Приветствую, друзья, с вами Мебельный Маньяк, и сегодня у нас на обзоре камин за всего лишь 1000 российских рублей во дворе. В данном видео я вам покажу, как я его делаю, из чего я его делаю и откуда складывалась именно такая цена. С нами будет наш пес Винни, и погнали! Заехав в строительный магазин, я купил Так, сетки. я Эти сейчас сетки понял, что мне надо предназначены не 4 для листа, залива а бетона, 5. насколько А в мне магазине правильно было всего объяснили. 4. Но я в голове увидел, что я смогу из них сделать нечто другое, нежели чем просто солить бетон. Бетон мне заливать не нужно, поэтому я решил сделать камин. Как до этого я увидел в каких-то социальных сетях, приблизительно как это было, Да, и мне захотелось, чтобы у меня во косячок, дворе стоял косячок, тоже такой камин. косячок. Смотрите, я взял 4 листа. Я думаю, во всех строительных магазинах можно найти такие листы. Я их не обрезал, не отпиливал. Именно вот в таком размере они продавались. Я взял 4. Нет, вру. Даже взял 5. 2 я сложил... Нет, вру. Я взял все-таки 4. Взял 4. Один я сложил по центру. И 2 вокруг центрального круга. Далее я взял молоток и одну часть я прикрепил к земле, точнее забив ее в землю, дабы она у нас не шаталась и не ходила. Все очень просто, справиться с этим даже школьник. Во всем этом, конечно же, мне поможет мой друг Винни. Ну а как же без него? Он все поможет, все подскажет. Вот смотрите, весь процесс курирует, понюхает, поближет. Я придерживался определенной укладки камней, чтобы это все не выпирало, ну, облизать, ну, конечно, после этого это дело. Чтобы это все не выпирало, чтобы это все не торчало, я просто складывал камни так, чтобы не заходило сверху за определенные грани нашей сетки. И получилось довольно даже очень круто. Камней у меня много, можете их взять на поле, ничего в этом трудного нет. Самый лучший помощник, всегда во всем помогает. Ну, их на косу вот так вот потихонечку подрезается, а здесь вот проволочкой связывать аккуратненько. Я один... Конечно, у него не получается, иногда получается мешать, но всегда во всем помогает. Да, малыш? И сюда поменьше камней бы накидать. Камней маленьких нет. Ну что, друзья, целый мешок камней мне привез мой друг. И сейчас мы вчера с ним, когда он пришел посмотреть, сложить сверху просто маленькими камнями, внутрь все забить. Так и оставить. То есть сверху не закрывать. У нас, получается, будет здесь открыто. Сетки не будет. Сетка будет просто здесь. Я просто, скорее всего, их сцеплю между собой в каких-то там 3-4 местах. Ну, получилась вот такая вот красота. Получается, у нас внутри будет огонь. Осталось добыть дрова и палеты. Европалеты, подушечки и дрова. Вообще, мне нравится. Это вообще прям это все бесплатно практически. Сетку только купил, и получилось такое вот красивое место. Вот такая, друзья, у нас получилась чил-зона. Вообще по кайфу, с костром, с такой лампой, с кальянчиком, чаек. С вами Мебельный Маньяк. Подписывайтесь на мои каналы, чтобы увидеть больше крутых вещей. До встречи!